Здравствуйте, вы смотрите новости на БТБ в студии Екатерина Романюк. Петр Порошенко готовит мирный план регулирования ситуации в стране, а также широкую амнистию и децентрализацию. Об этом победитель внеочередных президентских выборов заявил в Варшаве. По его словам, в разработке этого плана участвуют также страны ЕС, Канада и США. Порошенко заявил, что презентуют его во время своей инаугурации 7 июня в Киеве. Новоизбранный президент Украины допускает встречу с главой федерации во время визита во Францию 6 июня. Аналогичное заявление накануне сделал и президент России в интервью французским СМИ. Также Владимир Путин заявил, что намерен сотрудничать с новоизбранным президентом Украины, так как за него проголосовало большинство избирателей. Кроме того, Путин считает, что Порошенко может остановить антитеррористическую операцию и начать диалог с Юго-Востоком. На данный момент у нас встреча с Путиным в графике не предусмотрена. Я не исключаю, что она может произойти в том или ином формате. Давайте мы это будем комментировать, когда будет информация и повод. Будет информация будет представлена. Лидер Китая поздравил Порошенко с победой на выборах. В Телеграме по случаю его избрания на пост президента Украины председатель КНР Си Цзиньпин в частности сказал о том, что Пекин намерен сотрудничать с новым главой украинского государства во всех сферах на основе взаимного уважения, равенства и взаимной пользы. Страны Большой Семерки выдвинули России четыре требования. Участники саммита, который проходит в Брюсселе, призвали Москву сотрудничать со вновь избранным президентом Украины Петром Порошенко и остановить приток оружия и боевиков на восток Украины. А также отвести войска от российско-украинской границы и гарантировать поставки газа. Сообщество готово ввести новые экономические санкции по отношению к России, если она не выполнит требования. Вместе с тем, участники саммита G7 призвали Украину сохранить сдержанный подход от проведения АТО на Донбассе, а незаконное вооружение формирования разоружится. Если у нас не будет прогресса в вопросах, которые мы должны решить, существует возможность введения санкций так называемой третьей фазы, потому что мы не можем позволить себе дальнейшую дестабилизацию в Украине. Большая семерка указала, что диалог, деэскалация и процесс, который инициировали выборы, нужно поощрять. В то же время Большая семерка готова ввести в действие целевые санкции в случае необходимости. Цель состоит в том, чтобы избежать новой конфронтации. Украина частично закрывает восточную границу с Россией, чтобы перекрыть каналы поставок оружия и проникновения боевиков. Об этом заявил исполняющий обязанности президента Александр Турчинов. Начнут с центральной части Луганской и Юго-Донецкой области. Таким образом, локализировать террориста удастся гораздо быстрее. Украинские пограничники передислотировались ближе к границе. На заранее определенные рубежи переместили персонал, оружие, материальные средства подразделений. Причина – резкое обострение ситуации вокруг Луганского и других местных погранотрядов. При проведении операции одно из подразделений было атаковано террористами. В ходе перестрелки военно уничтожили трех боевиков, гранатометы и автомобиль с боеприпасами. В ходе АТО в славянские силовики уничтожили крупный склад с боеприпасами террористов. Об этом сообщил пресс-секретарь АТО Владислав Селезнев. Ликвидировать объект удалось минометным огнем. Также силы АТО в среду полностью освободили Красный Лиман от боевиков. По словам Селезнева, жители восточных областей поддерживают действия украинских силовиков, поскольку они направлены на стабилизацию обстановки в регионе. Что касается действий боевиков, они не знают сожаления, нападают на участников АТО Коварно из засад, стреляют в колонны, убивая наших военнослужащих. Силы АТО, в свою очередь, выдвигают ультиматум боевикам статься в плен и только при отказе блокируют и при сопротивлении уничтожают боевиков. Местное население в подавляющем большинстве положительно воспринимает действия участников АТО, направленные на стабилизацию обстановки в регионе. Это еще раз подтверждает бесполезность планов боевиков. os quatro que Сегодня народные депутаты посвятят свой рабочий день вопросам, незавершенным со вчерашнего заседания. Среди них бюджетные. Парламентарии запланировали обсудить и поставить на голосование документ, который определит основные направления бюджетной политики на следующий год. В Верховной Раде работает наш корреспондент Анна Каменева. Она на прямой связи со студией. Аня, здравствуй. Проголосовали ли уже депутаты и есть ли какие-то результаты? Здравствуй, Катя. Да, есть результат и не один. Но хочу сразу отметить, что бюджетный вопрос депутаты будут рассматривать во второй половине дня. Ну а с самого утра парламентарии голосуют и уже успели принять один за одним три, три законопроекта, которые вчера рассмотрели. Один из них касается, в частности, касается защиты прав собственников квартир в многоэтажках, где созданы объединения жителей по, по самоуправлению дома. Но отмечу, что в голосовании они не участвовали э, представители фракции «Удар» и это при том, что голосовали и регионалы, и коммунисты, а это я хочу отметить в последнее время редкость в парламенте. Что же касается позиции фракции «Удар», то они ее прокомментировали так: они хотят, чтобы сначала был рассмотрен э, проект постановления о создании временной следственной комиссии, которая изучила, как используются бюджетные деньги и пожертвования граждан Украины на армию. Кроме того ударовцы настаивали на необходимости принятия законов, необходимых для мэрской деятельности их лидера Виталия Кличко. По этим причинам удар не голосовали за законопроект о борьбе с терроризмом. Две попытки голосования провалились, и это вызвало бурную реакцию у других депутатов. После чего Александр Турчинов согласился и пошел на некие уступки для ударовцев и поставил на голосование вопрос о создании временной следственной комиссии. Этот документ получил своих 313 голосов и уже после этого был принят, был включен в повестку дня закон, законопроект о борьбе с терроризмом. Фракция удар проголосовала за него и сразу же после этого Александр Турчина поставил его документ для голосования во втором чтении в целом и документ приняли. А это уже вызвало Неопределенную реакцию и возмущение у коммунистов. Они говорят, что такие действия не по регламенту, ведь когда документ включается в повестку дня, его рассматривать во втором чтении можно только на следующем заседании, то есть вечернем. На это уже возразил спикер парламента Александр Турчинов. Он сказал, что когда в стране напряженная ситуация, когда гибнут люди на востоке страны и наши военные защищают страну, защищают нашу родину, то надо качественные решения принимать, необходимые решения принимать очень быстро. Все же конфликт был разрешен, но тут не тут не устояла свобода, и когда уже депутаты перешли к рассмотрению документов во втором втором чтении, то э, представитель фракции «Свобода» Ирина Фарион сделала замечание и не давала э, главе профильного комитета рассказывать о законопроекте, о, э, который касается метрологии и метрологической деятельности. Она требовала, чтобы этот документ представляли на украинском языке, а не на русском. Но этот конфликт удалось разрешить спикеру парламента, и дальше депутаты все же продолжили свою работу. Сейчас же они рассматривают важные законопроекты, которые касаются повышения социальных стандартов для военнослужащих и членов их семей. Результаты этого голосования я расскажу уже в следующих выпусках. Студия. Да, спасибо, Аня. Следим за событиями и ждем от тебя новой информации в следующих выпусках. Большая Семерка приветствовала шаги украинской власти по стабилизации обстановки в стране и призвала продолжить конституционную реформу, которая обеспечит права и стремления граждан всех регионов Украины. Также страны G7 выделят Украине 18 миллиардов долларов финансовой помощи. Об этом говорится в коммунике лидеров G7, принятом 4 июня на встрече в Брюсселе. Они приветствовали решение МВФ об утверждении финансовой программы для Украины. Это станет основой для выделения помощи другими международными организациями и отдельными странами. Напомню, в апреле МВФ прогнозировал, что благодаря сотрудничеству с фондом Украина до 2016 года сможет привлечь дополнительную помощь на 15 миллиардов долларов. Нафтогаз и Газпром обсудили изменения к действующему газовому контракту, предложенной Украиной. Теперь Киев ожидает встречных предложений от России. Переговоры проходили на уровне руководителей компании. Они рассмотрели возможные параметры пакетного соглашения, а также договорились, что если до 6 июня не удастся достигнуть компромисса, то оплата непогашенных счетов будет осуществлена не ранее 10 июня. Напомню, Украина неоднократно заявляла о готовности в кратчайшие сроки погасить газовый долг перед Россией при условии, что цена одной тысячи кубометров голубого топлива останется на уровне 268,5 с половиной долларов. Еврокомиссия дала Болгарии месяц на ответ по Южному потоку. Напомню, Брюссель просил приостановить строительство газопровода. И напоминает о необходимости выполнять европейские законы. В Софии заявили, что намерены продолжить строительные работы. И призвали не ставить будущее проекта в зависимости от отношений между Россией и Украиной. Болгарии, которая почти полностью зависит от поставок российского газа, в сложившейся ситуации приходится лавировать между Москвой и Брюсселем. Запуск первой очереди Южного потока планируется в 2015 году. Глава польской дипломатии Радослав Сикорский просит Францию отложить поставку военных кораблей России. Об этом он заявил в интервью изданию «Лемон». В условиях украинского кризиса, полагает Сикорский, Франция не должна вооружать Россию. Цитирую. Ведь российские генералы уже сказали, для чего они рассчитывают использовать эти корабли, чтобы угрожать соседям на Черном море. А речь идет о странах-партнерах в Европе. Мы назвали Россию агрессором в Крыму, и я не думаю, что Франция хотела бы оказаться в роли поставщика эффективного вооружения агрессору. Конец цитаты. Но Россия тем временем хочет вооружаться за рубежом и дальше. Владимир Путин в интервью французским СМИ заявил, что может сделать больше заказов, если Франция будет соблюдать контракт на поставку военных кораблей. Кремль уже заплатил больше миллиарда евро за два вертолетоносца Мистрали. Через несколько дней российские моряки должны приехать во французский Сен-Назер, чтобы осваивать новое судно. Тем временем, президент Франции заявил, что поставка Мистрали может быть сорвана, если в отношении России ведут дополнительные экономики. <связанная санкция> У нас в России было много противников этого контракта, и их много достаточно. Но если Франция решит не передавать, ну, значит, ее решение. Ну, тогда верните деньги. Но э, это не даст нам возможности, конечно, развивать отношения в во, France... военно-технической сфере. А так в целом, мы готовы и к расширению нашего взаимодействия, и к новым заказам, может быть, вы... если на то будет воля demandez... наших, наших э, французских партнеров. Спасибо, что вы с нами, и до встречи.